Так, господа, подведем итоги. Послушаем. Не, на, давай заново. Можно начинать. Отличное видео про 654 мотор. У этого мотора есть распространенные болячки. Это снижение мощности и посторонние звуки при работе. И та и другая проблема может быть связана с забитым впуском или с рокерами. Сняли постель распредвалов с распредвалами. Вот так вот красавцы выглядят. Видим рокера. Это нормальный. Тоже нормальный. А вот этот, видите? Он ненормальный, он умер, бедняга. Достаем один рокер. Они вынимаются вместе с гидрокомпенсаторами. Это ничего страшного, это нормально. И вот видите, шарики. Вот они разбиваются, собираются в одном месте и все. Поэтому и стук такой, и такая работа была мотора. Ужасная. Не работал один клапан, вот что у нас получается. В нашем деле, как в кабинете врача, самое важное правильно поставить диагноз. И что требовалось доказать? Это рокер. Его мы, естественно, заменим, разберем впуск и систему ЕГР, все почистим, и машина оживет. Опа! Ё-моё, что мы видим? Все в этой саже, все в копоте. Сейчас снимем интеркулер, доберемся до впускного коллектора, дергаем впускной коллектор и прям вам детально покажем, в каком он состоянии. Иди сюда, иди сюда. Вот этот патрубок, идет он на интеркулер. Его надо вытащить, чтобы нам был доступ нормальный. Надо отстегнуть вот эту. Это рулевая рейка. Она отстегивается, прям 3 секунды. Наконец-таки я его отсоединил кое-как, аж вспотел. Пойдем. Вот так вот. Ай-яй-яй, льется чуть-чуть. Льется ты где. Вот он кулек, интеркулер. Грязный, тоже грязный. Масло там. Даже вон сажа какая-то тоже идет. Нагар, копоть, все такое. Опачки. Ну вот он, наш коллектор впускной. Как вам? Это одна из причин, по которой мотор плохо едет, тяги нету, потому что ему не хватает воздуха. Ну что ж, мы все разобрали, мойку деталей вам не будем показывать, не будем тратить ваше время. Мы используем специальную химию, которая отмывает детали, они выглядят как новые. Но мы продолжаем и сейчас покажем вам самое интересное. Давайте посмотрим детально. Помните, в каком состоянии был? Смотрите сейчас, как оно. Можно сказать, новое. Вообще супер просто. Вот это тоже, помните, тоже было прям в плачевном ужасном состоянии. Сейчас какое оно. Вот заслонку возьмем. Заслонку помните? Какие тут были наросты на ней. А сейчас как? Нравится вам? Так что, господа, давайте приступим к дальнейшей сборке. Итак, господа, подведем итоги. Данный автомобиль сейчас работает идеально. Просто шепчет, как должен работать. Прям как с завода. Нету ни посторонних шумов, ни
лязгания, ни цокания, ничего нету. Все мы устранили. Он сейчас работает равномерно, ровно, как должен работать. Друзья, в заключение хочется вам сказать, обслуживайте свои автомобили вовремя. Звоните, записывайтесь, приезжайте в сервис. А также не забывайте подписываться на наш канал. Там вас ждет очень много интересного про автомобили Mercedes-Benz. Пока-пока. Фирматик Юг, Mercedes-Benz и ничего более.